Угу. Ребят, черешенка сладкая, спелая черешенка. Подходим за черешенкой сладкой. Да, согласна. Черешенка подходим. Сладкая, вкусная, Нет, не так. Давай, иди выбирай. А где рыбный отдел, Сань? Саша, а где рыбные? Я ж тебе машу рукой. Ты А. не видишь, что ли? Вот рыбные. Подходите, пробуйте рыбку. Бычочек, подходите. Вы помахать хотите? Ой, красивые. Он бычок. А в Одессе снимала, все прятались. Для газеты, да? Для влога. Помахать хотите? Ну, давайте. Для кого? Для влога помашите ручкой мне. О, молодцы. Привет, Бердянска. Я услышал, блядь. Взял, блядь, уток себе, короче, накупил. Покрасный, смотрите, хорошие. Первый 80, самый крупный. 60, 50. Слушай, Вы бычки, не нас. а нет, я вас не снимаю. Только что хотела сказать, какие люди машут рукой мне, а это, решила порычать. Ладно. Я же все равно пообрезаю. А вот это вот. Ну это тоже Я же понял, да, говорит. Я сейчас закажу, она Вот он, рыбный рай. Тарань. Саш, может, какую рыбку-то возьмем, хватит уже фоткать. Это щуп морской. Я тебе сегодня. Бычков возьмем? выбирайте, красный, малосольненький, вообще. Я буду попробовать. Будешь? Давай, сколько стоит деньги доставать? Будет. Будет. Давай. О, вот такие. 300. А пакет-то ты куда? Мешочек нам, чтобы не провоняло. Ага. Там за сколько вы взяли? За 30. Значит, 470. Красавчик. Ранее. Выбирайте. 470. Спасибо. Спасибо. Вчера. Мама, это было. О, икорные колбаски.
Саша! Ой, а где он? Это красный, вот красный, вот красный. Выбирайте, Леночка. 15 гривен, 30 гривен. Ты видел, там икра такая колбасками? А что вы делаете? Рыбу фотографирую. А извините, а разрешение нельзя? Не надо спрашивать? А, я не вас, я только рыбу. Я же у рыбы не спрашиваю. Есть красный. Могу разрешение у рыбы спросить.